감사합니다. Спасибо большое. 살아계신 하나님의 말씀 보겠습니다. Посмотрим Слово живого Бога. 마태복음 13장 31절에서 35절입니다. Матфея 13 глава 31-35. 마태복음 13장 31절에서 35절. Матфея 13 глава 31-35. 13 глава 31-35. 한 목소리로 읽겠습니다. Давайте вместе почитаем. 또 비유를 들어 이르시되 천국은 마치 사람이 자기 밭에 갖다 심은 여자 씨앗과 같은데 이는 모든 식물을 잘 거두시되 사람에는 꽃보다 커서 나무가 되면 새들이 와서 그 가지에 있으리라. 또 비유로 말씀하시되 천국은 마치 여자가 밭을 속에 갖다 두고 전부 공격하는 것과 같으리라. 예수께서 이 모든 것을 우리에게 비유로 말씀하시고 이유가 아니면 아무것도 말씀하지 않으셨으니 이는 선지자를 통하여 말씀하시나 내가 이걸 비유로 말하고 창세부터 감춘 것을 들어야 되리라 하는 이유로 하심이니라. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 천국 배경의 축복 체험입니다. Сегодняшняя проповедь «Испытайте в своей жизни благословение Царства Небесного». 오늘 많은 말씀을 천국을 여러 가지 내용의 비유로 말씀하고 계십니다. И сегодня в Слове Божьем очень говорится о многих ситуациях. 구원받은 사람과 축복의 현장은 많이 있습니다. Очень много мест действий, где у нас происходят всякие действия Бога. 실제로 그 사람들이 갈 데가 없고 도움을 받을 데가 없습니다. И поэтому эти люди, находясь здесь, они не могут решить свои проблемы. 저와 여러분이 하나만 깨달으면 굉장한 것들이 많이 보이게 될 것입니다. И поэтому, если мы с вами поймем одну вещь, тогда мы с вами можем решить самое главное в своей жизни. 그래서 예수님께서 비유로 자꾸 이야기를 하는 것입니다. И поэтому Иисус постоянно говорит такие притчи. 여러분들이 조금만 생각을 바꾸면 문들은 굉장히 많이 있습니다. Если вы немножко измените свои мысли, тогда вы увидите очень много ответов. 여러분이 기도하시는 가운데 하나님의 말씀을 잘 이해하는 시간 되시고 예수님으로 Поэтому что вы 전하겠습니다. могли в молитве находясь получить ответы. 오늘 예수님이 이 비유의 말씀을 하셨는데 그 왜 비유로 말씀을 하셨는데 그걸 먼저 아시면 됩니다. Нужно понять, почему Иисус всегда говорил притчами, всегда так сравнивал. 예수님께서 지금 바리새인을 향해서 이스라엘 향해서 비유로 말씀해 나가고 있습니다. Потому что Иисус всегда говорил от фарисеев для того, чтобы они могли это понять. 사실상 우리의 축복의 말씀은 많이 있습니다. Фактически мы с вами уже получили очень много благословений. 하나님의 능력과 현장은 얼마든지 있습니다. Очень много мест действий, очень много благословений. 우리가 보지 못하는 Но 것뿐입니다. правда в том, что мы с вами не можем это увидеть. 그래서 예수님께서 눈을 열어주시기 위해 비유로 И 말씀하셨습니다. поэтому для того, чтобы мы открыли свои духовные глаза, Иисус говорит нам такие притчи. 심지어 34절에 예수께서 이 모든 것을 우리에게 비유로 말씀하시고 비유가 아니면 아무것도 말씀하지 아니하셨으니 라고 그랬습니다. И в 34 стихе здесь поэтому говорится, если не такие притчи, тогда люди не смогут меня понять. 35절에도 이야기했습니다. 이는 선지자로 말씀한 바 내가 입을 열어 비유로 말하고 창세부터 감춘 것들을 드러내리라 함을 이루려 하심이라고 И 그랬습니다. 35 стих. Да сбудет реченное через пророка, который говорит, отверзу в притчах уста мои, изреку сокровенное от создания мира. 여러분 오늘 주일마다 하나님의 말씀을 들으면서 사람의 말로 듣지 말고 하나님의 말씀을 확인하고 여러분들이 정말 응답받는 시간 되시길 축원드립니다. Поэтому я желаю, чтобы это было время, когда действительно вы сегодня могли получать ответы от своих духовных глаза. 저를 사람으로 보시면은 말씀이 안 들어옵니다. Если смотреть просто на человека, естественно, мы не сможем понять слово. 그냥 하나님이 세운 말씀 전달자라고 생각하시기 바랍니다. Поэтому даже что мы могли думать, что это просто я передаю слово Божье. 약간만 하면 됩니다. Только об этом нужно 특별히 говорить. 우리 학생들은 조금만 하나님의 말씀을 붙잡고 어려움이 오거나 좋은 일이 없거나 간에 약간만 확인하시면 기도의 문이 열리게 되어 있습니다. Особенно наши студенты, те, которые обучаются, если вы будете проверять это на свете согретых, то вы увидите это действие Бога. 여러분이 직장에 가서나 현장에 가서도 약간만 하나님의 말씀을 붙잡고 체험하면 역사가 반드시 일어나게 되어 На 있습니다. своих рабочих местах или в компании, где вы работаете, там, где вы работаете, где находитесь, если вы постоянно будете это проверять, то вы увидите это действие Бога. 하나님의 말씀을 잘 듣고 승리하는 시간 되시기를 축원드립니다. Я благословляю вас, чтобы, слушая Слово Божье, вы могли иметь победу. 자, 그러면 복잡한 이야기를 다 때려치우고 왜 이런 비유를 들어 천국 이야기를 말씀을 했겠습니까? И если убрать все ненужные слова и подумать, почему же Бог говорил такое сравнение? 그 요점을 여러분이 빨리 이해하면 되겠습니다.
Нам нужно это быстро понять. 지금 예수님께서 말씀하시는 가운데 뭔가 좀 다른 것이 있습니다. Потому что, когда Иисус говорил, Он имел какой-то другой смысл. 천국은 마치 겨자씨와 같아서 처음 보기에는 아무것도 아닌 것처럼 보이지만 그것이 커서 나무가 된다고 그랬습니다. Он говорит, что предложил другую притчу о том, что Царство Небесное подобно маленькому горчичному зерну, которое человек взял и посеял на поле своем. 또 천국은 마치 가루수 은말 속에 갖다 넣어 전부 볼품이 한 누룩과 같다고 그랬습니다. И также он говорил, что когда посеешь это зерно, то оно самое маленькое, но когда оно вырастает, оно становится самым большим. 앞으로 계속 나옵니다만은 천국은 밭에 감춰진 보화 같다 그런 이야기도 있습니다. И потом он часто еще говорил о том, что когда говорил такие притчи, и эти в притчах сравнивал, говорил о Царстве Небесном. 어떤 천국은 마치 다른 사람은 잘 모르지만 어떤 사람이 값진 진주를 가지고 있는 것과 같다고 그랬습니다. Также он говорил о том, что эта притча подобна, когда вы находите на поле драгоценную жемчужину. 그러면 이 말을 빨리 이해하면 됩니다. Нам нужно это хорошо понять с вами. 그래야 제대로 설교를 듣는 И 것입니다. тогда вы правильно поймете проповедь. 설교를 제대로 들어야만 응답을 받는 것입니다. То есть, когда мы правильно понимаем проповедь, тогда мы с вами можем правильно понять. 다른 부분은 생각하지 말고 이 부분만 한번 생각해보면 예수님께서 왜 이 말씀을 하셨겠는가 알게 됩니다. Если мы с вами будем думать об этом, тогда мы с вами поймем, почему Господь говорил именно об этом. 뭔가 내용이 다릅니다. Потому что есть другое содержание. 천국은 어마어마한 능력으로 영적 세력과 싸우는 큰 힘이 있다. 그래야 정답이 될 건데 반대말을 지금 하고 있습니다. И сейчас мы обычно говорим, что в Царстве Небесном есть огромная сила, но здесь он говорит о совсем другом. 그렇죠? 천국은 어마어마한 능력의 나라예요. 또한 모든 것을 이길 수 있는 영적 세력이 있는 나라라고 이야기해야 하는데 И, конечно, мы думаем, что он должен говорить, что Царство Небесное – это огромная страна, она имеет огромную силу. 마침 겨자씨같이 작고 Но он говорит, что оно маленькое, как зерно от горчицы, 누룩과 같다고 이야기했어요. и похоже на закваску. 여러분 성경을 창세기부터 요한계시록까지 다 읽어보면요. 천국에 대한 이야기가 굉장히 힘이 있다고 이야기를 하고 있어요. Если вы будете читать от самого начала до конца Откровения, то везде написано, что Царство Небесное имеет огромную силу. 여러분 배후에 천국 배경이 있음을 믿으십니다. И вы должны знать, что сзади вас всегда находится Царство Небесное, поддержка Царства 영적인 Небесного. 배경을 가지고 있고 영적인 축복을 가지고 있음을 믿으시기 바랍니다. То есть верьте в то, что вы имеете Царство Небесное, поддержку Царства 이 Небесного. 언약만 Аминь. 여러분이 붙잡고 있다면 여러분은 반드시 승리하게 되어 있습니다. Если вы будете держаться за это, вы обязательно будете иметь победу. 그런데 오늘 예수님이 그렇게 이야기를 하지 않고 반대쪽으로 이야기를 Но 했어요. Иисус почему-то сегодня говорит наоборот. 여기에 하나님의 말씀의 의미가 있습니다. Вот здесь есть смысл Слова Божьего. 누구한테 이야기를 하는 거냐면 오늘 유대인과 바리새인의 모습을 건드리면서 말씀하시는 И 것입니다. сегодня он говорит это относительно фарисеев и саддукеев. 오늘 바리새인들은 알아듣지 못하게 말씀을 비유로 했고 Иисус специально это причем для того, чтобы фарисеи не могли это понять. 그들의 겉모습을 보고 예수님이 건드리면서 И 이야기하십니다. потом, смотря на то, что они не понимают, он говорит им. 자, 바리새인들은 많은 사람들이 지금 겉으로 꾸미고 있습니다. Потому что на самом деле фарисеи, они имели влияние большое на людей. 겉으로 꾸미기를 굉장히 좋아하고 있습니다. Если смотреть на этих людей, то казалось, что у них очень хорошая организация, они очень добропорядочные люди. 실제로 하나님의 말씀의 내용보다는 굉장한 말 단어를 중요시하고 있습니다. И когда они разговаривали, о чем-то говорили, то было намного важнее не Слово Божье, а просто слова, которые были приняты в обществе. 물론 그것도 필요합니다. Конечно, тоже нужно уметь разговаривать. 그것이 этими 필요 словами. 없다고 하면 무질서가 하게 됩니다. Но если мы с вами скажем, что это в этом нет необходимости, тогда мы с вами 그게 будем 별로 необразованны. 가치가 없다고 이러면 무질서하게 됩니다. То есть если мы с вами говорим, что нет необходимости в таких словах, это говорит о том, что мы не понимаем это общество. 그런데 우리가 성경인 하나님의 말씀을 들으면서 그 말씀의 중심의 내용을 찾아내셔야 Но 합니다. когда мы с вами слушаем Слово Божье, мы должны понять смысл этого слова. 지금 예수님께서 계속 하시는 이야기가 있습니다. И то, что сейчас Иисус постоянно говорит. 비유의 특징을 들고 있습니다. Особенность того, что он сравнивает с 오늘 Словом 비유에 Божьим. 대해서 겨자씨와 누룩이라는 이야기가 나오고 Он сегодня говорит о семенах, он сегодня говорит 그 о 다음에는 закваске. 가라지가 나오고 Потом он говорит о 또 гнилах. 계속 비유로 이야기합니다. И постоянно говорит притчи. 마태복음 13장에 보면은 7가지 비유의 말씀이 계속 Если 나옵니다. посмотреть на 13 глава, то он говорит 7 раз в притчах. 이 비유를 한마디로 요약한다면은 겉은 굉장히 많이 꾸미고 있는 바리새인들을 건들고 있는 것입니다. И он этим самым образом хочет показать фарисеям, что они не понимают правильно Слово Божье. 그들은 조직력도 좋고 겉모양은 좋지만 영적인 부분에 무기력하고 죽어가고 Другими словами, он хочет сказать им, что вроде бы
Их организация, их само по себе их состояние, они считают, что неправильно, на самом деле нет содержания. 그래서 그 부분을 예수님이 건드리면서 말씀하고 있는 И 것입니다. поэтому он говорит им это слово, чтобы они могли это понять. 바리새인들은 많은들 겉모양을 꾸미지만은 영적인 부분이 더 중요하다는 것을 예수님이 지금 이야기하고 계십니다. Несмотря на то, что у них была хорошая организация, но Господь говорит, что самое главное это духовное состояние. 여러분이 마태복음 말씀을 계속 들으시면서 우리의 삶에 굉장한 변화가 있기를 예수님으로 И 축원합니다. поэтому я желаю, чтобы вы могли постоянно слушать слово, чтобы в вашей жизни было духовное изменение. 바리새인 겉모양에 치중하지 마시고 정말 하나님의 말씀의 내용의 중심을 찾아내시기 И 바랍니다. чтобы вы не были как фарисеи, чтобы только внешне могли меняться, а меняли самое главное внутреннее состояние. 그 가운데 왜 해필이면 오늘 겨자씨의 비유를 말씀하셨어요? И почему сегодня он говорит о горчичном семечке? 무엇 때문에 누룩 비유를 들었을까요? И почему он сегодня также говорит о закваске? 또한 계속 나오겠습니다만 무엇 때문에 드러난 보화가 안 그랬고 감추어진 보화라고 이야기를 И 했어요. почему он говорит о спрятанных сокровищах? 또한 무엇 때문에 예수님께서 드러난 엄청난 말씀을 하지 않고 숨겨져 있는 진주라고 И 말씀을 했어요. почему он не говорит о других сокровищах, говорит о том, что это сокровище спрятано, что это жемчужина спрятана? 그 부분을 오늘 찾아내시기를 예수님으로 축원합니다. Иисус, я желаю, чтобы вы могли найти это. 여러분의 배경은 하늘에 있습니다. Потому что ваша поддержка это Царство 여러분이 이 Небесное. 천국 배경의 축복만 체험한다면 반드시 승리가 합니다. Если вы познаете в своей жизни эту поддержку, то вы будете иметь победу. 그러면 어떻게 해서 이 천국 배경의 축복을 체험할 수 있는가? Каким образом мы можем испытать в своей жизни поддержку Царства Небесного? 첫 번째입니다. Первое. 언약을 붙잡아야 돼요. Нужно ухватиться за завет. 여러분이 언약만 붙잡고 있다면 반드시 여러분의 배후에 천국 배경의 축복이 임하게 될 것입니다. Если вы ухватитесь за это, несомненно, Царство Небесное в вашу жизнь. 여러분 창세기 3장, 창세기 6장, 창세기 11장은 아무도 해결하지 못해요. Потому что Бытие 3 глава, Бытие 6, 11 глава, это проблема, которую никто не может решить. 우리 한국 사람 잘 알고 있잖아. 그 유명한 배우가 자살을 했습니다. И знают в Южной Корее, что вот недавно в Южной Корее знаменитый артист закончил самоубийство. 그 뒤를 위해서 남동생이 따라서 И 자살. после ее смерти ее родной братишка, умерший, закончил 그런데 самоубийство. 얼마 되지 않아서 최근에 그 이혼한 남편도 И 자살했어요. вот даже муж, с которым она развелась, он тоже закончил уже самоубийством буквально недавно. 왜 이런 일이 일어날까요? Почему происходят такие вещи в семьях? 그들이 많은 것을 가지고 있습니다. Они имеют много, что было в их жизни. 그러나 아무리 가지고 있고 유명해도 사람들이 참된 행복을 찾아내지 못하기 때문에 자살합니다. Они были абсолютно образованными людьми, которые имели все, что хотели, но потому что они не могли выяснить духовные проблемы, поэтому так получилось. 그 가지고 있는 것을 통해서 창세기 3장, 창세기 6장, 창세기 11장은 해결할 수가 없습니다. И потому что через то, что они имели, это богатство, это наследие, они не могли решить свои проблемы, духовные проблемы, эти 3, 6 и 11 главы. 그 사람들이 단 한 번만 복음을 체험했다면 이런 일은 일어나지 않았어요. Если бы хотя бы раз в жизни они услышали Евангелие, наверное, у них бы не произошло бы это так. 그래서 하나님이 주신 복음은 단순한 복음이 아닙니다. И поэтому Евангелие, которое дает нам Бог, это не просто какое-то 우리 Евангелие. 기독교에서 사용하는 단어가 아닙니다. Это не просто слова, которые используют христиане. 인생에 꼭 필요한 일입니다. Это то, что самое главное, самое необходимое в нашей с вами 아무리 жизни. 선주국이라도 이 답이 없으면 계속 문제가 오게 되어 있습니다. И какая бы ни была развита физически или, допустим, политически экономическая страна, если в ней нет Евангелия, 여러분 먼저 이 영안이 열리시길 예수님으로 поэтому 축원합니다. Иисус благословляет, что у вас сначала эти духовные. 언약을 붙잡기 전에 먼저 문제의 원인을 바로 볼 수 있는 영안이 열리시길 바랍니다. И поэтому до того, как вы ухватитесь за завет, сначала должны открыться духовные глаза. 창세기 3장 1절에서 6절에 하나님을 떠난 후에 창세기 3장 10절에 두려움이 왔습니다. Бытие 3 глава 1-6. После того, как человек отошел от Бога, в Бытие 3 глава 13 стих написано, что к человеку пришел страх. 그랬죠? Также. 창세기 3장 사건 이전에는 두려움이라는 단어가 없습니다. До Бытия 3 главы не было даже слова такого. 그때는 потому что 하나님과 не было 함께 страха. 가장 행복한 시간이었어요. Потому что это было время, когда они были самые счастливые пребывая с 근데 Богом. 성경을 잘 보시기 바랍니다. Если посмотреть Бытие, 창세기 3장 1절에서 6절 하나님을 떠나고 난 후에 창세기 3장 10절에 보면 두려움이 왔다. после Бытия 3 главы, после того, как они отошли от Бога, не Бытие 3 глава 60 стих, пришел страх. 이 창세기 3장 사건은 지금도 계속 진행돼요. И события Бытия 3 главы, это проклятие, и сегодня продолжается в жизни людей на земле. 모든 사람이 하나님을 떠나 있고 Потому что все люди отошли от Бога. 모든 사람이 하나님 같이 된다고 도전하고 있습니다. И потому что люди сами хотят стать богами. 지금도 그 창세기 3장 사건은 진행돼요. И Бытие 3 глава проклятия и сегодня продолжается в жизни у людей. 또한 창세기 3장에 세상 사람이 죄악에 지금도 가득함이 있고 또한 사람들의 마음으로 생각하는 모든 것이 항상 악함에 가득하다고 있습니다.
И написано в Библии, что из-за этого сердца людей наполнены гневом и развратом. И до сегодняшнего дня оно так продолжается. 지금도 마찬가지다. И сегодня это 지금도 так. 창세기 6장 사건처럼 세상 사람들의 죄악이 지금도 가득해. И сегодня в Бытие 6 глава, люди этого мира, они наполнены злом. 그 사람들의 마음으로 생각하는 모든 계획이 항상 악합니다. И поэтому все их мысли написано, оно есть зло. 또한 창세기 11장입니다. Бытие 11 глава. 그들이 교만함과 하나님을 대적하는 모든 일들이 지금도 진행되고 있습니다. Люди возгордились и хотели стать как боги. И сегодня люди также горды, хотят стать богами. 다 교만하여 있고 Потому что все 다 возгордились. 하나님처럼 되겠다고 대적하고 있습니다. И все хотят стать как боги. 이 모든 일들이 지금도 진행되고 있음을 보는 영안이 Я 열시. ждала, что вот наши духовные глаза, которые могли увидеть, что и сегодня это действие проклятия продолжается. 지금 전 세계에 일어난 문제가 이 세 가지 때문에 일어나고 있습니다. И по всему миру, проблемы, которые возникают по всему миру, они возникают именно из-за этих духовных проблем. 무조건 우리 렘넌트도 여기에 마약이 더 들어올 것입니다. И поэтому обязательно молодежь, она сталкивается с наркотиками. 그게 창세기 6장입니다. Это Бытие 6 глава. 여러분이 가서 모르고 있는데 지금 뉴에이지 문화는 여러분을 공격해 오고 있습니다. И сейчас мы, может быть, с вами не знаем, но новая эпоха, она на самом деле действует в нашей жизни. 그게 창세기 11장입니다. Это есть Бытие 11 또한 глава. 하나님이 어디 있냐고 합니다. И люди говорят, где есть Бог? 너 자신을 믿고 너가 노력해라. 그것이 창세기 Они 3장. говорят, ты должен сам верить в самого себя, ты должен сам подниматься. 지금도 똑같이 계속되고 있습니다. И сегодняшний день до сих пор это происходит проблема. 이렇게 해서 여러분을 영원히 멸망 속으로 빠뜨리고 있습니다. И поэтому останавливает человека к абсолютной погибели. 그래서 지금 모든 문제들이 어디서 시작한 것을 다르게 보는 눈이 열리시기를 축원드립니다. Я желаю, чтобы открылись ваши духовные глаза, которые могли увидеть, откуда вы пришли все духовные проблемы человечества. 이걸 모르니까 지금 모든 것이 정복당해 버렸습니다. И то, что человек не знает об этом, поэтому он потерял свою землю, которую должен был завоевать. 창세기 1장 28절에 보면 모든 것을 정복하고 다스리라고 했는데 Бытие 1:28 было написано, что обладай, завоевывай и находись в этой земле. 그 언약을 놓쳐버리고 우리가 노예가 되어 있고 정복당하고 있고 И теперь человек упустил этот завет, и поэтому он стал сам рабом. 아직도 방황하고 있습니다. И до сегодняшнего дня он блуждает. 그래서 여러분들이 이걸만 안다면은 여러분은 모든 것을 승리할 수 있습니다. Если вы это понимаете, это значит, что вы будете иметь во всем победу. 그러면서 하나님이 우리에게 항상 함께 하시겠습니다. Еще Господь сказал, что я всегда буду вместе с вами. 그러면 끝난 것입니다. И поэтому наши все проблемы закончатся. 그러면 믿음의 영혼등처럼 응답받게 되어 있습니다. И поэтому значит, что вы обязательно получите завет. 이미 И 답은 ответ 나와 завета. 있습니다. Потому что ответ он уже есть. 언약의 피 바른 날 이 모든 문제가 무너졌다는 사실을 우리는 알고 있습니다. И мы с вами знаем, что в тот день, когда были помазаны косяки дверей крови, что всякое проклятие было разрушено. 아멘. 우리가 언약의 피를 바르는 날 모든 문제는 무너짐을 우리는 알고 있습니다. И мы с вами знаем, что тогда, когда были помазаны кровью косяки дверей, тогда всякое проклятие закончится. 그러면 여러분은 가는 중에 어려움이 와도 괜찮습니다. И поэтому даже если в вашей сейчас возникают проблемы, это ничего страшного. 그런 것은 두려워할 이유가 없습니다. Вам нечего бояться. 여러분은 누구냐? Кто вы? 하나님의 자녀. Чадо Божье. 아멘. 우상 숭배하는 마귀의 자녀가 아니라 여러분은 하나님의 자녀. Вы не чадо сатаны, которые занимаются потому что вы чадо Божье. 아멘. 아멘의 축복 받으시기를 예수님으로 축원드립니다. Иисуса благословляет, чтобы вы могли сказать аминь. и 내 получить 말씀으로 들으면 아멘이 안 나올 겁니다. Если вы думаете, что это просто обычные слова, 하나님의 то 말씀으로 вы 듣고 아멘의 축복 받으시기 바랍니다. Если вы думаете, что это слова Бога, то вы получите. 여러분 우상 숭배를 하는 마귀의 자녀가 아니라 하나님의 자녀. И поэтому вы не чадо сатаны, которые поклоняются дьяволу, вы чадо Божье. 아멘. 아멘. 이 어마어마한 문제를 그리스도 피의 언약 하나로 완전히 꺾어버렸습니다. И потому что через свою смерть он однажды решил все проблемы человечества. 이게 언약입니다. Это и есть завет. 이 메시지를 여러분이 가지고 있어야 합니다. Это слово вы должны иметь в своей 특별히 жизни. 우리 렘넌트들 이 언약의 메시지를 꼭 붙잡고 Особенно 있으시기를 наши 축원드립니다. древние дети должны вы могли память за это слово. 아멘. 아멘. 오늘 우리 하치마 목사님이 이 렘넌트라는 단어를 너무나 멋있게 И 써요. сегодня вот наша старшая диакон Фатима Константин очень красиво написала слово «ревность». 저는 역시 미술 하시니까 감각이 뛰어나시는 거예요. И поэтому я хочу сказать еще раз, убеждаю, что люди, которые как бы художники, у них совсем другое отношение, совсем другой взгляд. 나는 이렇게 Сейчас 우리 я 렘넌트들 사진까지 탁 넣어서 쓸 줄은 몰랐어요. даже и не подумала, потому что можно так наши фотографии, наши детей туда вставить. 근데 제 사진도 좀 넣어주시지. Я подумала, что-то тут моя фотография, кажется, не 나도 хватает. 렘넌트인데. Я же тоже ревность.
우리도 렘넌트. Мы с вами тоже ремнанты. 아멘. Аминь. 우리 애들만이 렘넌트 아니라 남은 자 우리 모두가 렘넌트. Не только дети наши ремнанты, мы тоже с вами взрослые ремнанты. 아멘. Аминь. 다음에 이쪽에는 우리 어른들 다 사진 찍어갖고 또 렘넌트 А 하나. там надо вот на этой стороне сделать тоже написать слово ремнант и сделать себе фотографии взрослых. 아멘. 왜? Зря. 렘넌트는 원래 말로 하자면 남은 자입니다. Фактически ремнант означает слово остаток. 무엇을 가지고 나왔느냐? Что вы имеете? 하나님의 숨겨둔 자. То есть тот, который Господь сокрыл. 여러분 하나님이 여러분을 숨겨두셨어요. Бог вас сокрыл. 아멘. 여러분 하나님이 여러분을 지금 이곳에 파송하셨어요. И Бог сейчас вас послал на эти места. 여러분 외로워할 필요도 없습니다. И поэтому вам не нужно отчаиваться, что вы здесь 하나님이 находитесь. 여러분을 숨겨두셨다니까. Бог специально сокрыл вас. 하나님이 여러분을 남겨뒀다니까. И Он сохранил вас специально. 그런데 저 어린 렘넌트뿐만 아니라 이 언약을 붙잡고 있는 우리가 렘넌트. И не только вот этих вот маленьких детей, Он сокрыл, и нас, взрослых, Он тоже сокрыл и приготовил. 아멘. 꼭 여기다가 우리 어른들 사진 다 Вот на этой 찍어가지고 стороне я 써주시고. желаю, чтобы обязательно сделали наши фотографии. 아멘. Аминь. 얘기들만 하니까 괜히 쉽긴 하잖아. Ну, я смотрю, ты не завидуешь, и так же нельзя просто оставить. 우리도 렘넌트다. Потому что мы тоже ремнанты. 우리도 하나님의 자녀다. Потому что мы тоже чадо Божье. 아멘. 정말 그리스도 피 언약으로 이 모든 문제 완전히 꺾어버렸다. Потому что кровью Иисуса Христа все проблемы 우리 закрыты. 렘넌트들, 우리 여러분들이 이 언약만 붙잡고 가면 승리하게. Если наши ремнанты будут держать только за этот завет, они будут иметь 이 победу. 언약만 붙잡고 간다면 요셉처럼 하나님이 너와 함께 하시고. Если ремнанты будут держаться за этот завет, они будут как Иосиф всегда будут держать вместе с ними. 아멘. 형통한 축복을 내려주실 것이다. И Бог обязательно даст им успех во всех. 어떤 일이 있어도 괜찮다. И не важно, какие вы будете 무슨 проблемы, 문제가 있어도 какие 괜찮다. будут события и проблемы, в 하나님이 жизни, 나와 함께 계시다. Бог пребывает вместе со мной. 아멘. Аминь. 이걸 여러분이 붙잡는 시간 되시고. Даже чтобы это было время, когда вы могли ухватиться за этот завет. 신앙생활을 잘하고 훌륭한 것이 문제가 아니라 이 언약만 붙잡고 있으면 응답이 오게 돼요. Важно не то, что мы с вами великие люди, или там исследуем верующую жизнь, а важно, что мы с вами держимся за это. 여러분이 이 메시지를 듣고 오늘도 이 언약 붙잡고 가는 발걸음마다 하나님의 나라가 임하시기를 축원드립니다. И мне Иисус благословлял, чтобы сегодня, ухватившись за этот завет, на каждом шаге, где бы ни ступала ваша нога, совершалось Божье благословение. 아멘. 어떤 위기 속에 있어도 В каких бы вы ни были трудных ситуациях, 여호와는 나의 목자시니 내게 두려움이 없다. Господь пастырь мой, и я ни в чем не буду нуждаться. 아멘. 왜요? Почему? 여호와가 나의 목자시기 때문에 나는 두려움이 없는 Господь 것입니다. пастырь мой, поэтому я ничего не страшусь. 여러분은 이것만 한번 체험하시면 전무후무한 응답이 올 Если хотя бы раз вы в жизни своей испытаете этот завет, тогда вы увидите небывалые благословения, которых не было. 창세기 3장 15장 여인의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다. Исход 3.15 написано, что семя женщин поразит голову сатану. 아멘. 우리의 힘과 우리의 노력으로 아니라 출애굽기 3장 18절에 어린 양의 피를 바른 날 거기서 해방될 것이다. Исход 3.18 это что тогда, когда вы намажете кровью космедвей, тогда вы освободитесь от этого проклятия. 아멘. 여러분이 정말 이사야 7장 14절에 임마누엘 언약만 붙잡으면 됩니다. Исайя 7.4 сказать, чтобы только вы ухватились за завет Иммануила. 어디 가든지 하나님이 나와 함께 하시다. Где бы вы ни были, Бог пребывает вместе со мной. 아멘. 마태복음 16장 16절에 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이시다. Матвея 16:16 Ты Христос, Сын Бога Живого. 선포하시기 Постоянно провозглашайте. 고백하시기 바랍니다. Постоянно провозглашайте. 어느 장소에 가도 Где бы вы ни были, 주는 провозглашайте. 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이시다. Ты Христос, Сын Бога Живого. Аминь. 제일 처음에는 안 되고요. Ну, конечно, не сразу это получается. 어색할 겁니다. Человеку даже сам в этом самому неудобно 그러나 что-то говорить. 선포하세요. Но нужно все равно 그 провозглашать. 장소의 역사는 И 흑감입니다. тогда, когда вы будете провозглашать на любом месте, тогда 주는 действительно 그리스도시여 разрешаться. 살아계신 하나님의 아들이시다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 그 선포한 그 장소에 하나님의 나라가 На 임하게 том 되시다. месте, где вы будете провозглашать это имя, тогда будет Царство Небесное. 아멘. 여러분이 이 엄청난 응답 속에 와 있기 때문에 여러분은 지금 이 언약만 체험해 버린다면 어떤 문제도 끝나게 돼요. Вы уже находитесь в этих великих ответах, поэтому если вы только начнете держаться за этот завет, вы получите все благословения. 틀림없습니다. Нет 이 сомнений. 언약만 붙잡고 나가시고 Нужно ухватиться только за этот 특별히 завет. 우리 학생들 이 언약 붙잡고 하나님으로부터 지혜 달라고 기도해요. Особенно наши школьники, чтобы вы могли ухватиться за этот завет и просить о мудрости. 사업하신 분 이 언약 붙잡고 내 사업 위에 하나님이 역사해 달라고. И те, которые занимаются бизнесом, они, чтобы Царство Небес нашло 그렇다면 ваш бизнес. 그곳에 천국 배경의 축복이 임하게 И 됩니다. тогда вы увидите, что
фонд поддержка Царства Небесного пребывает вместе с вашим бизнесом. 아멘. 골로새서 2장 2절에서 3절의 말씀. Колоссянам 2:2-3. 하나님의 비밀인 그리스도를 깨닫게 하려 합니다. 그 안에 지혜와 지식의 모든 보화가 감춰 있느니라. Тайна Божия в том, чтобы мы познали тайну Христа, потому что в нем сокрыты все сокровища премудрости и ведения. Колоссянам 2:2-3. 아멘. 다른 데 가서 뭘 찾으려고 헤매고 방황하지 마시고 Не нужно искать где-то что-то в другом месте и блуждать. 그리스도 안에 있는 모든 지혜와 지식의 보화를 찾아 누리시게 됩니다. Написано, что в Иисусе Христе сокрыты все знания, ведения. 그리스도 언약 안에 천국 배경의 모든 축복을 찾아 누리시기 Поэтому в 바랍니다. Иисусе Христе найдите все эти благословения. 그걸 체험하시면 모든 문제가 됩니다. Если вы однажды испытаете в своей жизни это благословение, то все ваши проблемы закончатся. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 하나님의 능력을 믿어야 합니다. Нужно верить в силу Бога. 여러분이 천국을 정말로 이해했다면 가장 먼저 이해해야 할 것이 뭐냐? 왜 기도를 해야 하는 걸 알게 됩니다. Если вы верите в Царство Небесное, получили спасение, то вы поймете, почему нужно молиться. 여러분이 천국과 그 배경을 이해했다면 여러분은 가는 곳마다 왜 기도를 해야 하는지 알게 됩니다. Если вы понимаете, что на самом деле есть Царство Небесное, вы поймете, что почему нужно молиться на каждом месте, где будет ступать ваша нога. 여러분이 정말 이 천국 배경을 이해했다면 여러분의 자녀, 여러분의 아내, 여러분의 남편의 영적인 문제가 어디에 묶여 있는지 알게 된다니까요. Если вы поймете, что такое поддержка Царства Небесного, вы поймете, в чем проблема вашего мужа и почему он связан сейчас с 지금 전 세계가 영적인 모든 부분에 묶여 있는지를 알게 된다니까요. Вы поймете, почему весь этот мир и в чем проблема всего этого мира. 지금 강대국들이 어떤 영적인 문제에 쌓여 있는지 알게 된다니까요. Вы поймете, какие проблемы сейчас находятся в странах очень развитых, как этих стран. 그 на라를 부려할 게 아니라 Тогда вы не будете им завидовать. 여러분이 그 나라를 놓고 기도해야 할 이유를 И вы 발견하게 поймете, 됩니다. почему нужно молиться за эти страны. 그래서 먼저 여러분이 이해해야 될 게 천국 배경. И поэтому первое, что вы должны понять, это царство. 그런데 종교로는 실패합니다. Но религия, она терпит поражение. 종교로는 이 영적인 부분을 이해할 수가 없습니다. Потому что они не могут познать духовные тайны. 여러분 우리 인간이 뭡니까? Что такое человек? 우리 인간이 진화된 인간입니까? Человек, который произошел из-за 우리 эволюции. 인간은 하나님이 창조하신 Человек не произошел из-за эволюции. 하나님의 형상대로 우리 인간을 А 창조했어요. Бог сотворил человека по образу Божьему. 가장 중요한 것은 함께하기 위해서. А самое важное для того, чтобы быть вместе с нами. 그런데 그 인간이 창세기 3장 문제 때문에 흑암세력에 잡혔다. Но написано, что из-за проблем этой третьей главы теперь человек был связан проклятием. 하나님과 항상 함께할 하나님의 자녀가 하나님을 떠남으로 말미암아 흑암 권세 안에 있다는 것이. То есть человек, который должен жить вместе с Богом, потому что он отошел от Бога, теперь находится под властью дьявола. 그것을 회복시켜 주시기 위해서 천국이 필요하다는 것이. Для того, чтобы восстановить человека в этом благословении, нам нужно царство. 그걸 Поддержка 놓친 Царства 인간들이 Небесного. 결국은 우상 숭배하게 돼 있어요. Потому что те, которые упустили это благословение, они находятся в идолопоклонстве. 그 우상 숭배하기 위해서 종교를 가진 거 아닙니까? Из-за того, что весь идолопоклонничество они занимаются. 그런데 그것에 사단이 역사합니다. Но на этом месте именно действует сатана. 그걸 모르고 더 큰 종교 속에 빠지지 않습니다. Люди, не зная это, впадают в еще больше глубокое религиозную жизнь. 거기에 그래서 하나님의 나라가 필요해요. И поэтому необходимо, чтобы заложить царство. 그걸 깨닫지 못하니까 어떻습니까? 우리 인간의 모든 영혼, 정신, 마음이 더 죽어가는 Из-за того, что мы не можем это понять в этом человеке, люди духовно, психологически погибают. 그래서 정신은 문제. И поэтому у людей есть психические проблемы. 우울증에 붙잡히죠. Поэтому люди постоянно связаны с депрессией. 나는 안 나가는데 И они не хотят, конечно, находиться в таком 자꾸 뭔가 состоянии. 모르게 불안하잖아요. Но почему-то постоянно какой-то страх в душе. 그래서 점점 죽어가는 거예요. И поэтому люди погибают. 그래서 하나님이 그곳에 천국 변경이 임해야 한다고 하는 것입니다. Поэтому Господь говорит, что должно снизойти Царство Небесное, фон Царства Небесное. 그런데 우리는 이 땅에서 영원히 살지 않기 때문에 영원한 세계가 따르다는 거예요. Из-за того, что на этой земле мы с вами живем не в вечности, поэтому есть мир, в котором мы с вами будем пребывать в вечности. 그게 천국과 지옥. Это есть Царство Небесное и 천국은 어떤 사람이 가냐? какие люди идут в Царство Небесное? 제가 하면서 그 많은 제 문제를 해결해서 가는 게 아니라 Не те, потому что которые решили все свои проблемы, 단 한 가지의 죄만 해결하면 가겠다. потому что они решили одну самую главную проблему. 그런데 그 종교는 어떤 거냐? И что это за... 그 많은 죄들을 다 해결해요. Есть такие люди, которые говорят, что прощают все грехи. 그렇기 때문에 마태복음 12장 43절에 보면 복음 없는 종교 생활은 더 어려움에 들어갑니다. И вот в Матвея 12 глава говорится, что 47 стих, что люди еще больше отходят от Евангелия. 복음 없는 종교 생활은 더 일곱 귀신이 들어와서 그 나중에 천보다 못 Написано, что 되게 приходит 7 злейших
наших бесов и входит в жизнь. 그래서 이 모든 문제 해결은 우리 힘으로 돼야 И 돼요. поэтому все эти проблемы, они не могут решить человеческими силами. 그래서 하나님이 우리에게 И 약속하셨어요. поэтому Господь говорит человеку, 너의 힘으로 아니라 не твоей силой, 나의 힘으로. но моей силой. 이스가야 4장 6절에 이야기합니다. И Захария 4:6. 이는 힘으로 되지 않으면 능력으로 되지 않고 오직 나의 영으로 되니라. Написано, что не силой и не воинством, а только Духом 즉 Господним. 여호와께 구하면 우리 힘으로 할 수 없지만 하나님의 힘으로는 할 수 있습니다. И нашими силами невозможно ничего сделать, но Божьей силой можно. всё 우리가 сделать. 할 수 있다는 말은 말도 안 되는 소리고 여호와께 기도하면 할 수 있습니다. То есть человек даже невозможно, он даже ничего не сможет сделать. 여러분, Но 지혜가 если Господь 부족한- скажет его, то он совершит это все. 여러분 지혜가 부족하십니까? Если у вас недостаточно мудрости, 야고보서 1장 5절에 이야기합니다. Якова 1:5. 여러분 가운데 누구든지 지혜가 부족한 사람은 하나님께 기도해야 И Господь говорит, что если у тебя недостаточно мудрости, то прости у Бога, и Бог даст. 그리하면 꾸짖지 않고 мо든 사람에게 후하게 주시는 하나님께서 우리를 주신다고 했습니다. Если вы будете молиться Господу Богу, то все, кто утрастил его мудрости, Он обязательно даст. 여러분 하나님의 능력을 체험하고 싶습니까? Хотите ли вы испытать в своей жизни силу Бога? 하나님께 기도하시고 Тогда молитесь Богу. 여러분 하나님의 능력을 믿고 기도한다면 어떤 상황에도 흔들릴 필요 없어요. Если вы будете верить в Бога и молиться, в каких бы вы ни были ситуациях, вы не будете колебаться. 왜요? Почему? 여러분은 분명한 하나님의 자녀고 권세가 있기 때문에. Потому что вы чадо Божье, и у вас есть власть чадо Божьего. 아멘. 고린도후서 4장 7절 10절에 말씀하십니다. 2 Коринфянам 4, 7, 10. 큰 능력은 하나님께 있다고 되어 있습니다. Что огромная сила есть у Бога. 우리가 사방에 우겨싸움을 당해도 쌓이지 않으며 Даже если вы будете подвержены всяким страданиям, 답답한 일을 당하여도 낙심하지 아니하며 даже если у вас будет очень много досадных дел, 박해를 받아도 버리지 아니하며 даже если вы будете оставлены, вы не будете выброшены. 거꾸림을 당하여도 망하지 아니하는 Даже 것은 если вас подвесят вверх тормашкой, то вы 예수의 не 생명이 우리 안에 있기 потому 때문에 что в нас есть жизнь Иисуса Христа. 아멘. 언약 붙잡고 기도하세요. Поэтому хотите сказать, молитесь. 내가 정말 사방으로 우겨싸움을 당해도 괜찮다. Даже если со всех сторон меня зажали, 내가 정말 답답한 일을 당해도 괜찮다. даже если какие-то дела, 내가 которые 누구로부터 досадные, вы не 박해를 довольны, 받아도 괜찮다. даже если кто-то постоянно вас достает, 심지어 내가 거꾸림을 당해도 괜찮다. даже если вы подвешены 왜? на бумажке, 하나님의 생명, 예수 생명이 내 안에 있다. потому что внутри меня есть жизнь Иисуса. 그 능력이 하나님한테 있다. И сила вся есть в Боге. 그 능력을 믿고 나는 기도한다. И поэтому верю в эту силу Бога, и я молюсь. 아멘. 그게 하나님의 천국이요, 하나님의 능력입니다. Это есть Царство Небесное, это есть сила Бога. 이걸 체험하실 거랍니다. Это нужно испытать в своей жизни. 누가복음 11장 13절에 이야기합니다. Лука 11:13. 너희 하늘 아버지께서 구원한 자에게 성령을 주지 아니하시느냐. Написано, и неужели не даст Господь Бог просящим? 여러분이 기도하시면 성령 하나님을 주신다니까요. Написано, что когда вы молитесь, Дух Святой дает вам ответы. 성령 하나님이 뭡니까? Что такое Дух Святой? 성령 하나님. Что такое Дух Святой? 전번주에 말씀드렸잖아요. На прошлом 항상 세 слайде. 가지를 기억해라. Помните о 3 вещах? 뭡니까? В чем это было? 성부 하나님, 성자 하나님, 성령 하나님을 기억해라. Мы говорили, помните о 3 вещах, потому что Бог Отец, Бог 그러면 Сын и Дух Святой. 그 성령 하나님도 하나님이시다. Дух Святой это тоже есть Бог. 그렇다면 우리가 기도하면은 하늘의 아버지께서 성령을 주지 Если вы 아니하시는 будете молиться, написано, что неужели Бог Отец не даст нам Духа Святого? 하나님 자신을 나한테 То 줘버린다니까요. есть Он сам себе дал нам. 그러면은 성령이 역사하시면 아무것도 막을 수 없어요. Если Дух Святой будет, тогда вы никогда не потерпите поражение. 아멘. 하나님의 능력을 체험하기 위해서 기도하십시오. Для того, чтобы мы испытали силу Божию, вы нам молитесь. 그럴 때 하나님의 능력이 개입될 것입니다. И тогда вы познаете силу Божию. 히브리서 1장 14절에 너희를 위하여 천사를 보낼 것이다. Евреям 1:14 написано, что Он ради нас послал. 계시록 8장 3절에 5절에 보니까 여러분의 모든 기도를 들어서 하나님께 상달한다고 되어 있습니다. Откровение 8:3-5 написано, что Он все наши молитвы ангела отдает в золотой кадильце на 다니엘 небеса. 10장 10절에서 20절에 보니까 그 다니엘이 기도하는 그 순간 사자 입을 봉했다. Даниила 10 глава 10-20 написано, что тогда, когда Даниил молился, Господь послал ангелов и закрыл рты льва. 진정으로 시작하는 연초에 하나님의 능력을 체험하는 시간을 И поэтому я 시작합니다. искренне желаю, чтобы, начиная этот год, вы могли испытать 전국 силу 백인의 Бога. 축복을 누리는 시간 되시기를 예수님으로 Чтобы это 축원합니다. было время, когда вы могли наслаждаться фоном Царства Небесного. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 실상을 보는 눈이 있어야 합니다. Должны быть духовные глаза, которые видят реально. 눈에 보이는 현상 때문에 사실을 놓치는 불신앙에 빠지는 경우가 많이 Очень 있습니다. часто, когда мы с вами не видим этого, поэтому впадаем в неверие. 축복의 현장은 거의 다 비어 있는데 불필요한 불신앙의 대화 때문에 다들 죽어가고 있습니다.
Фактически все местодействия, где нас ждет благословение, мы с вами упускаем эти местодействия. 왜 그럴까요? Почему? 우리의 관심이 다른 데 있기 때문에 그렇습니다. Потому что наше с вами внимание находится на чем-то другом. 여러분, 먼저 회복하시고 Вот и нужно сначала, чтобы вы могли возносить свои местодействия. 이 성경 하나님의 말씀은 지금도 성취되고 있습니다. Потому что Слово Божие и сегодня совершается в нашей жизни. 똑같이 창세기 3장 사건 누에지가 들고 나오고 있습니다. И также мы с вами видим, что Бытие 3 глава, в которой совершается и проблемы сегодняшнего мира, это новая эпоха. 누에지가 창세기 3장처럼 하나님처럼 될 수 있다고 들고 있습니다. Я не говорю, что Бытие 3 глава, что они могут стать как Боги. 너도 하나님처럼 될 수 있다. И что ты тоже можешь стать Богом. 이게 누에지 사상입니다. Это есть идеология новой эпохи. 아주 무서운 사상입니다. Это очень страшная идеология. 지금 전 도시를 타락시키고 있습니다. Потому что весь этот мир они приводят к грехопадению. 이것이 창세기 6장 4. Это Бытие 6 глава. 지금도 똑같습니다. И сегодня то же самое. 지금도 곳곳에서 사람들이 어딘가 모르게 하나님께 도전하는 굉장한 일들이 일어나고 И 있습니다. сегодня на каждом месте люди даже не знают, не понимают того сами, они совершают свою дела, люди погибают. 그게 창세기 11장입니다. Это Бытие 11 глава. 지금도 똑같이 일어나고 И 있습니다. сегодня эти проблемы возникают. 그 문제를 해결하는 답이 언약 대신 그리스도죠. И ответ на все эти проблемы это Христос, который является нашим заветом. 이 사실을 전달하는 것만이 신상을 보는 눈이 있는 사람. Только тогда, когда мы сможем передавать эту истину, о том, что у нас есть с вами духовные глаза. 여러분의 후손이 2000년 동안 저주를 받는다면 어떻게 되겠어요? Если вы уже будете заранее знать, что ваши все потомки в течение 2000 лет будут служить проклятие, то что будет? 한번 생각해보세요. Подумайте об этом. 내 자녀가, Мой 내 ребенок, 후대들이 мои потомки. 2000년을 넘도록 저주받는 В 생활을 течение 2000 лет они из поколения в поколение будут получать только проклятие. 지금 이스라엘 백성들이 2000년을 넘게 저주받고 있어요. Точно так же, как израильские уже 2000 лет получают 그들이 проклятие. 아주 착각을 한 И 것입니다. они очень сильно заблуждаются про это. 이 겨자씨가 아무것도 아닌 것처럼 보일 것입니다. Потому что это маленькое горчичное зерно кажется совсем маленьким, ничего особенного не представляет из себя. 겨자씨 보셨어요, 여러분? Вы когда-нибудь видели горчичное семя? 겨자씨. Горчичное семя. 여러분 지금 볼펜으로 저만을 탁 찍어보세요. Попробуйте сделать ручку и точку на экране. 저만을 И такую точку сделать. 그만한 것이 겨자씨. Вот такое вот семя, маленькое. 보이지도 않는. Его даже не видно толком. 바람 불면 보이지도 않습니다. Даже если дует ветер, вообще его невозможно заметить. 중세교회가 복음을 듣고 나온 개신교를 보고 누리기 시작했는데 그게 착각입니다. И поэтому люди начинают из-за этого обманываться. Они думают, что из-за того, что его не видно, что оно ничего не значит, и оно просто улетело, и его нету. 바리새인들이 저 초대교회를 보고 착각한 것입니다. И фарисеи, смотря на раннюю церковь, они поэтому обманывают. 우리가 교회에 앉아 있는 것을 보고 저 불신자들이 지금 착각하고 Сейчас 있습니다. мы сами сидим в церкви, невежливые люди смотрят на нас, они тоже смотрят на нас, они тоже 그런데 обманывают. 말씀하십니다. 하나님의 나라는 마치 겨자씨처럼 보일 것이다. Но Слово Божие говорит, что Царство Небесное невидимо, как 여러분 여기에 горчичное 착각하지 зерно. 마시기 바랍니다. Поэтому не обманывайте. 나중에는 나무가 되어서 공중의 새들이 앉게 된다고 했습니다. Написано, что потом оно станет затем деревом настолько огромным, что даже птицы и звери смогут прятаться под него. 무슨 말입니까? Что это значит? 여러분 개인과 가정에 나타난 열매를 말합니다. Это говорится о плодах, которые явятся. 여러분 한 사람 때문에 여러분의 가정의 가문의 복음화가 될 것입니다. Значит, что из-за одного вас ваша семья будет евангелизирована. 여러분 한 사람 때문에 나중에 나타나는 사회 국가의 모든 열매가 나타나게 될 Из-за 것입니다. одного вас в вашей стране будут такие духовные плоды. 우리 교회가 참 복음을 가지고 있다면은 사회와 국가에 미치는 축복이 반드시 나타나게 되어 있습니다. Если наша церковь на самом деле имеет завет, тогда в нашей стране явятся эти духовные плоды. 아주 조그만 겨자씨처럼 보일 겁니다. И вроде бы она самая маленькая горчичная семя. 그러나 나무가 돼서 씨가 새가 깃들고 후대들이 일어나는 열매가 일어나게 됩니다. И поэтому, что в будущем оно станет огромным деревом, когда даже все животные птицы смогут прятаться в нем. 그 정도가 아니라 내세에 나타난 축복을 이야기하고 있습니다. Но не только об этом месте, говорится о том, что о ваших потоках, которые будут иметь благословение. 여러분 착각하지 마시기 바랍니다. Поэтому не 정말 заблуждайтесь. 실상을 보시기 И 바랍니다. поэтому я желаю, чтобы вы видели духовные глаза, которые могли бы видеть реально. 여러분이 보이는 그 허상에 착각하지 마시고 И не обманывайтесь какими-то мечтами несбыточными. 가장 적은 씨 같지만 큰 나무가 돼서 모든 열매를 맺는 것처럼 Самое маленькое семя, и даже не видно его вообще-то семя, но когда оно вырастает, становится огромным деревом. 여러분 한 사람 때문에 여러분의 모든 가문의 저주가 무너지게 Из-за 됩니다. вас одного весь ваш род получит спасение, все силы тьмы будут разрушены в роду. 아멘. 미가서 6장 8절에 있는 말씀이 있습니다. 미가서 6장 Михея 6:8.
너 사람아 무엇이 착한 일인지 주님께서 이미 말씀하셨다고 했어요. Написано, что Господь говорит, что Он знает, в чем ты заблуждаешься. 주님께서 너에게 요구하신 것이 무엇인지 이미 И 말씀하셨다고 Господь 했어요. сказал уже, что Он желает от тебя. 뭐냐? Матфея 6:8. 오로지 공의를 실천하며 인자를 사랑하며 겸손히 너 하나님과 함께 행하는 것이 아니냐고 이야기합니다. Но чтобы ты возлюбил единородного Сына твоего Господа, и чтобы ты мог служить Ему. 여러분이 의를 실천하는 것은 그리스도를 선포하는 것입니다. И поэтому совершать добрые дела значит, чтобы провозглашать Христа. 그리스도 대신 예수님을 선포하시고 Провозглашать Христа, провозглашать Иисуса Христа. 여러분이 공의를 실천하는 방법이 예수님의 사랑을 전파하는 것입니다. Значит, распространять любовь Христа, провозглашать. 그리고 임마누엘 축복을 누리는 것이 실상을 보고 누리는 것이며 천국 백성을 누리는 축복을 Если вы будете 체험하는 것입니다. наслаждаться благословением Иммануила, значит, вы наслаждаетесь тем, что Бог вместе с вами и распространяете Царство Небесное. 아멘. Аминь. 결론 내리겠습니다. Заключение. 먼저 여러분이 확인해야 합니다. Есть то, что мы должны проверить в своей жизни. 그렇죠? 여러분이 확인을 해야지 확신할 수 있지 않습니까? То есть, если вы это проверите, то вы можете быть уверены в этом. 여러분이 하나님의 자녀가 맞다면 성경의 하나님의 말씀을 확인하시면 됩니다. Если вы чадо Божие, если это точно, тогда проверьте Слово Божие. что 그렇다면 여러분은 확신할 수가 있습니다. Тогда вы будете уверены. 베드로전서 1장 9절에 이야기합니다. И 1 Петра 1:9. 하나님이 이 자리에 불러앉게 하신 것은 구원을 주시려고 한 것입니다. Бог призвал вас на эти места, чтобы дать вам спасение. 아멘. 하나님이 여러분을 이곳에 앉혀놓으신 것은 구원을 주시기 위함이니라. Бог призвал вас на эти места, чтобы дать вам спасение. 구원은 인간의 스스로 해결할 수 없는 근본 문제를 해방받는 것입니다. Потому что человек сам не может получить освобождение от природного греха и 구원이 проклятия. 무엇인가를 제대로 알 때 굉장한 확신을 잡을 수가 있는 Когда 것입니다. вы понимаете, что такое спасение, вы можете быть 여러분 уверены. 구원을 뭐라고 Как 생각하십니까? вы думаете, что такое спасение? 에베소서 2장 1절에 과거의 모든 문제가 끝난 것입니다. Ефесянам 2:1, Ефесянам 2:3. Все проблемы прошлого, настоящего и будущего решены. 여러분의 과거 모든 문제 끝났습니다. Все проблемы прошлого решены. 구원이 무엇입니까? Аминь. Что такое спасение? 에베소서 2장 2절에 예수 믿으면 죽어 천국 가는 것은 물론이고 현재 하나님의 자녀가 되는 것입니다. Ефесянам 2:2 написано, что нас мертвых преступлением оживотворил со Христом. 구원이 또 무엇입니까? Что такое спасение? 에베소서 2장 6절에 보니까요. Ефесянам 2:6. 우리는 이 땅에서 영원히 사는 존재가 아니기 때문에 천국의 비전을 주셨다고 되어 Потому 있습니다. что мы с вами не такие духовные творения, которые должны жить в вечности на земле. Написано, что Он посадил нас на небесах. 과거, 현재, 미래 문제 다 끝났습니다. Это говорит о том, что ваше прошлое, настоящее и будущее уже решено. 고린도전서 15장 1절에서 4절에 보니까요. 1 Коринфянам 15 глава 1:4. 인류의 근본 문제인 죄와 사망과 사단의 일을 멸하신 예수 그리스도의 죽음과 부활이 복음이라고 해요. Там написано, что воскресение, Господь, который умер и воскрес, это есть Божье Евангелие. 그리스도의 죽음과 부활하시 Его смерть и Его воскресение. 그 사실을 전파하시기 바랍니다. Об этой истине нужно провозглашать. 복음을 듣고 예수를 구주로 영접하면 하나님의 자녀가 됩니다. Если вы примете Иисуса своим Спасителем, вы станете чадом 그런데 Божьим. 그것이 여러분의 힘으로 되는 것이 아니라 Это получается не нашей силой. 요한복음 5장 24절에 보니까요. 1 5:24. 믿음으로 구원을 받은 것이요. Верой получают спасение. 무엇을 А 믿습니까? во что нужно верить? 요한복음 1장 12절에 이야기합니다. Иоанна 1:12. 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신 것입니다. Написано, что верующим во имя Его дала отпечатание Божие. 그런데 그걸 어떻게 믿습니까? Как нужно верить? 하나님의 은혜로 말미암아 받았다. Через Божью благодать. 너무나 큰 은혜를 받으십니다. Мы получили огромную с вами благодать. 이 엄청난 구원의 축복의 출발이 우리 때문에 아니라 하나님으로부터. И это благословение пришло не от нас, а от Бога. 그걸 에베소서 2장 8절에 이야기합니다. Ефесянам 2:8. 하나님의 은혜로 말미암아 Только Ефесянам 2:8, только через Божью 너희에서 благодать. 난 것이 아니요 하나님께서 나눈 것이다. Мы рождены не от себя, мы рождены от Бога. 아멘. 이 사실을 믿는 여러분, 영접한 여러분은 하나님의 자녀가 되고 전국 시민권이 가지게 됩니다. И те, которые верят в эту истину, стали чадами Божьими, имеют гражданство Царства Небесного. 그것뿐만 아니라 천국 호적 생명책에 Написано, 기록돼. что ваше имя написано в книге жизни на небесах. 아멘. 하나님의 자녀가 됐다는 것은 신분이 완전히 То, 바뀌었다. что вы стали чадом Божьим, значит, духовное положение, оно изменилось. 그것뿐만 아니라 변세가 생겼다. Не только духовное положение, но у вас появилась духовная власть. 빌립보 3장 20절의 말씀대로 천국 가기 전에 천국 시민권을 가지게 된다. Филиппийцам 3:20 написано, когда вы поедете в Царство Небесное, вы уже имеете 천국의 гражданство. 축복을 먼저 받는 것입니다. Вы получаете сначала это благословение. 누가복음 10장 20절에는 여러분의 이름이 하늘나라 생명책에 기록된 것입니다. Лука 10:20 написано, что ваше имя написано в книге жизни. 내가 구원받아 하나님의 자녀가 되는 것과
То, что я стал чадом Божьим, получил спасение. 내 몸은 이 지상에 살면서 영혼은 이미 천국 시민권을 소유하게 된 겁니다. И то, что я уже жила на этой земле, сейчас имею гражданство Царства Небесного. 내 이름이 천국 고적 생명책에 기록된 것을 확인하는 천국 배경의 축복을 체험하시고 Поэтому испытайте в своей жизни поддержку фонда Царства Небесного. 바리새인들이 알고 있는 천국이 아닙니다. Это не то Царство Небесное, которое думали фарисеи. 제자들이 너희들이 알고 있는 그런 가치 없는 천국이 아닙니다. Не то Царство Небесное, которое думали иудеи. 천국은 얻는 보기에는 눈에 안 보이지만 엄청난 생명을 가진 И на 변화시키는 первый взгляд, 힘이 있습니다. Царство Небесное, оно совсем не видимо, но это есть сила, которая меняет. 그렇다면 우리가 낙심할 필요도 없고 Поэтому нам сам незачем 교만할 отчаиваться. 이유도 없습니다. И незачем быть гордым. 여러분 한 명이 참 복음을 가지고 있으면 여러분 안에서 누룩 같은 역사가 일어나고 있습니다. Если вы будете иметь Евангелие, то в вашей жизни будет такая же самая. 여러분 한 분이 가는 곳마다 이 천국 배경을 누르고 있다면 겨자씨 같은 축복을 누리게 돼 있습니다. Если же есть в вашей жизни такая закваска, значит ваша вера будет как это зерно. 이것이 복음입니다. Это есть Евангелие. 이것이 천국입니다. Это есть Царство Небесное. 이것이 천국 배경입니다. Это есть фонд Царства Небесного. 그러면 예수님께서 이 말씀을 왜 하셨는지 우리가 제대로 알게 되면 И 응답받습니다. мы должны с вами правильно понимать, почему Бог дал нам это 오늘 слово. 예수님이 왜 겨자씨와 누르의 비유를 들어 천국 이야기를 하는지 Почему сегодня Господь говорит о Царстве Небесном и таким 여러분이 образом сравнивает, дает такие притчи. 그 천국 배경의 축복을 한 번만 체험하시고 Я желаю хотя бы раз в жизни, чтобы вы могли испытать в своей жизни это действие. 껍데기 말고 내용을 찾아내시고 Чтобы вы могли найти правильное содержание. 여러분 수박 껍데기만 쳐다보지 마시고 Не нужно смотреть просто на корку арбуза. 그 수박 안에 있는 참 내용을 맛보시고 Нужно найти вкус этого арбуза, 그러면서 содержание. 승리할 시기 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. когда вы сможете иметь победу в своей жизни. 아멘. 기도하겠습니다. 하나님 아버지 은혜 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за благодать. 전국 배경의 축복을 우리가 체험하기를 소원합니다. И мы желаем, Господь, испытать в своей жизни фонд поддержку Царства. 먼저 언약을 붙잡는 시간 되시기를 И мы 소원합니다. желаем, чтобы это было время, когда мы могли уходиться за завет. 정말 하나님의 능력을 체험하는 시간 되기를 Чтобы это было 소원합니다. время, когда мы могли находиться, познать. 단 이 세상을 바라볼 수 있는 신성의 눈이 열리기를 Открой 소원합니다. наши духовные глаза, которые могли увидеть реально это. 그래서 이 전국 배경의 축복을 연초에 한 번만 체험할 수 있도록 И 역사해 мы должны, чтобы 주시옵소서. хотя бы раз в своей жизни могли познать фонд Царства Небесного. 감사드리며 주 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Молимся во имя Иисуса Христа. 아멘. 성령